Скажіть, будь ласка, от у нас зараз люди дивляться і кажуть, ну от що ж це собі думають, да? от подумки. Херсонщина виробляє там одну третину в Україні всіх томатів, там цибуля, там перевиробництво, там капуста, все, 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 все. І, тим не менш, я приходжу на ринок на базар і не можу дозволити собі елементарний там, борщовий такий набір, такий ледь-ледь. Чому така ситуація виникає? Чому при тому виробництві, яке ми маємо? Найсучастнейшие технологии, э, збір э, валовий, так Миллион двести тысяч тонн минулого року мы забрали баштанної продукції і продукции. И такие высокие цены. Думаю, глядач, вот, что бы вы ему ответили, скажите, пожалуйста. Давайте разберем это Давай. на примере прошлого года. Так. Площади посева лука в прошлом году не были низкими. Самые низкие площади посева лука у нас были в 2009. После кризиса маркетингового 2008 фермеры кто не хотел, а кто не мог посеять большие площади, не было возможности не взять кредиты, ни, ни какие-то деньги найти среди своих а кто ресурсов. Поэтому писали. объективных причин больших в 2009 не было. В 2009 все были готовы, чтобы в 2010 сеять. И посеяли. Площади лука были и капусты были. Но что произошло потом с этими площадями? А потом на наших глазах, я думаю, это видели все, поля луковые стали желтеть, стали высыхать, и мы получили... В основном половинный урожай от того, что получаем обычно. То есть зона рискованного землеробства сказала свое слово. Вот я бы сказал, что здесь вопрос не рискованности земледелия. Потому что на самом деле все инструменты для того, чтобы этого не допустить у фермера были. Было на полях орошения была вода, были средства химической защиты и были удобрения. Прошлый год очень наглядно показал, что иметь все эти инструменты недостаточно. Надо еще очень точно и грамотно уметь их применять. Не просто иметь в складе весь набор химических препаратов, а твердо знать, когда и каким обработать. Ведь не все поля в прошлом году пострадали. Среди желтых высохших полей лука были оазисы здорового, великолепного качества лука. Почему это было так? Потому что кто-то знал, как применить правильно, кому-то подсказали, как применить правильно, а кто-то просто, желая добиться успеха, не смог из-за недостатка знаний. Это в мире иногда называют постиндустриальными технологиями. Когда сначала мы уже все получили инструмент, mm -hmm. бери, казалось бы, и делай. Нет, чем сложнее инструмент, чем сложнее наши технологии, тем сложнее механизм принятия правильных решений. Поэтому пришло время на сегодняшний день снова садиться за учебники. Поэтому пришло время сейчас понимать, что как только мы купили новый комбайн, построили хранилище, холодильник, неважно, новую культуру начали выращивать, не забывайте, успех не приходит сразу с покупкой чего-то. Что бы вы ни купили, надо учиться этим работать. Надо читать инструкцию от начала и до конца, что далеко не всегда делают наши производители. Я хочу нагадати телеглядачам, що зараз в ефірі програма Грані ми піднімаємо, як завжди, до речі, піднімаємо сьогодні актуальну тему овочевиробництва, проблеми, шляхи і розвиток овочевиробництва в нашій області. І в нашій студії сьогодні фахівець цього питання, директор компанії Агроаналіз Вадим Володимирович Дудка. Вадим Володимирович є головою комісії ICC Україн з питань агропромислового комплексу. А також я хочу нагадати телегляда... телеглядачам, що ми зараз працюємо. У прямому ефірі в студії контактні телефони 22 39 18 22 48 02. Лінії відкриті і наші асистенти готові приймати ваші запитання. Або ж ваші дзвінки, або ваші думки, будь ласка, висловлюйте і обов'язково ви отримаєте відповідь, Вадиме Володимировичу. Скажіть, будь ласка, ну у кожному регіоні своя структура сільгосптоваровиробників. Так, Херсонщина унікальна не тільки своїми природно-кліматичними умовами, так, але й тою структурою сільгосптоваровиробників, виробників яка є. Жодна область, жоден регіон України не має такої кількості одноосібних господарств. Це 134. Тисячі одноосібників, які працюють на землі, які вирощують продукцію, які, для яких фактично ось це виробництво є е, тою надією і можливістю, так сказати, існувати, жити, жити достойно. Так? Скажіть, скажіть мені, будь ласка, якщо ми візьмемо Копанський ринок, ці сезон, овочевий сезон, ці. Ну, кілометрові черги автомобілів, які стоять, аби здати цю продукцію на копанський ринок. Або якщо ми візьмемо вздовж траси, так, оці купи <скільки> баштаних культур, я перепрошую. Звісно, що тут не можна говорити про рентабельність виробництва, так? А якщо говорити про логістику, яка вона тут? Що робити в таких ситуаціях? Вы затронули очень емкий вопрос. И начать ответ я хотел бы: вот с чего. Очень долго уже идут разговоры и споры на тему того, а есть ли будущее у мелкого производителя, у этого самого единоличника, есть ли оно вообще, не вытеснит ли когда-нибудь крупные фермеры и холдинги с рынка его вообще? Зараз наглушивается на том, еще потребно. я считаю, я, мое мнение такое, что на самом деле будущее есть у всех, если мы не будем делать ошибок. Просто будет определенное структурирование рынка крупнейшие холдинги, которые, может быть, займутся овощеводом, они будут выращивать те виды овощей, которые выращиваются на максимальном уровне механизации, без применения рабочей силы, которые имеют, пускай, низкую цену реализации, но которые можно продавать в огромных количествах. Средний фермер, Будет сотрудничать с перерабатывающими компаниями, с какими-то, может быть, заморозчиками, консьержчиками и так далее, и в этом видеть свое развитие, свое будущее и свою нишу. Но даже для самого маленького единоличника, который работает на пол гектар, на гектарии на трех, все равно останется возможность быть успешным, если только он не будет пытаться следовать за толпой и пытаться повторить то, что делают более крупные. И вот ваш пример очень характерен. Ведь посмотрите, с какой продукции люди. Единоличники имеют наибольшие проблемы со сбытом, с простой продукцией. Арбузы, помидоры, то есть то, что выращивают все. А не надо выращивать то, что все. Наш климат, еще раз хочу сказать, позволяет выращивать любые овощи, даже самые эксклюзивные. На сегодняшний день даже неподалеку от Каховки уже есть поля, на которых выращивается спаржевая фасоль, листовые салаты. Баклажаны, перцы, сахарная кукуруза, ну, перечень продукции просто огромный. Брюссельская капуста, брокколи и так далее. Сказать, что эта продукция не потребляется в Украине, потребляется. Зайдите в супермаркеты и посмотрите. Если вы увидите, что на полке супермаркета какие-то овощи импортные, вот ваша ниша, вот будущее для единоличника. Поэтому первый секрет успеха, первое решение проблемы сбыта для маленького фермера пожалуйста, поищите ту нишу, которая не занята крупными компаниями. Я перепрошу, Вадим Владимирович, но не всегда супермаркеты хотят співпрацювати с теми же одноосібними господарствами. Это да. проблема? это правда. Поэтому нужно прийти к тому, чтобы немножко развеять еще второе заблуждение. Очень часто у нас, даже сами же производители, сельхозпроизводители, очень часто недовольно говорят, вот уж эти посредники, эти перекупщики. У нас сложился стереотип, что перекупщик это плохо. Так вот, перекупщик – это не всегда плохо. Действительно, а супермаркет... то, как и на сегодняшний день Да, просто надо различать, какой это перекупщик. Так. То ли это действительно тот, который выторговал подешевле, обвесил, обманул, вовремя не рассчитался и быстренько сдал, слил продукцию. То ли это перекупщик, который пришел всерьез и надолго, который инвестирует свои деньги в логистику, в покупку транспортных средств, в холодильники, в хранилище, в цеха доработки продукции. Такой посредник не только не мешает. Он нужен, он необходим самому производителю. Не может производитель заниматься сам всем. Чем больше фермер проведет на рынке, сидя возле своих арбузов, тем больше он прозевает на поле на своем луке какую-то болезнь, которая съест его урожай. Поэтому интеграция вертикальная нужна. Но нужен производитель эффективный. Хочу привести пример: угу. Наверное, все знают о крупнейшем проекте, который сейчас развивается в Каховке, это проект Green Team, крупнейшее в Украине хранилище с потенциальной мощностью на 200 тысяч тонн овощей. Посмотрите, сколько выгод от этой инвестиции для самых простых фермеров овощеводов. Первое это дополнительный рынок сбыта. Еще 200 тысяч тонн овощей мы теперь будем знать, куда продать. Второе очень важное это рынок гарантированных цен. Ведь если перекупщик, который, кроме газели, ничего не имеет, он просто будет сидеть и ждать, когда цена на овощи упадет ниже всего, угу. а если цены его не устраивают, он на море поедет отдыхать. То такие структуры, как Green Team, построившие такие мощнейшие хранилища, не могут себе позволить рассчитывать, что вдруг цены на лук будут очень низкими. Они контрактуют продукцию. А контрактация продукции – это означает создание подпирающей цены, которая здорово повлияет на рынок в целом и позволит нам избежать тех кризисов и разорений хозяйства вощеводческих, которые были осенью 2008 года. Следующая выгода. Посмотрите опять же, по каким культурам специализируется гринтим. Это культуры борщевого набора: морковь, свекла, капуста. Это те культуры, которых остро не хватало нашим севооборотам. На сегодняшний день, до сегодняшнего дня, mm -hmm. севообороты херсонщины были сильно перекошены в сторону лука и томатов. Это очень большая проблема. И причины. Потери половины урожая лука в прошлом году надо искать в том числе и в коротких севоборотах. То есть про науково обрунтованные севозмены не только, не только на зерновых, да. так и на овощевных. Вы понимаете, научно говорить. обоснованный севоборот фермер должен иметь возможность себе позволить. Так. Потому что если фермер до сегодняшнего дня посадит 100 гектар лука, 100 гектар капусты, 100 гектар свеклы, до да 100 гектар свеклы он просто никуда не продаст. Так. Поэтому должна быть обоснованность севоборота не только с агрономической точки зрения, но и с маркетинговой. Так. Поэтому... Поддержка Создание любых видов инфраструктуры, хранилищ, холодильников, сушильных, морозильных, консервных производств, рынков оптовых это все необходимо для того, чтобы поддержать в первую очередь не самих бизнесменов, которые занимаются переработкой, а производителей. Это нужно в первую очередь производителям. И это мотивация для сбільшения обсяги Более мощная, чем любая агитация и пропаганда. И поддержка овощи, овощеводов в данном случае будет гораздо более эффективной, чем раздача денег в виде дотаций, чем компенсация процентов по кредитам или компенсация электроэнергии. Дайте возможность овощеводам расширяться, создавая дополнительные возможности по сбыту.